Здравствуйте, дорогие друзья, вы на канале Клевая Рыбалка, меня зовут Вячеслав. И сегодня, друзья, для вас я забрался очень далеко. Даже, скажем так, забрался в те места, где раньше я не был. Вот. Приехал ночью, в 3 ночи, выехал вчера поздно, после обеда. Ну и вот часов, наверное, 10 я только добирался до сюда. В общем, это очень далеко, даже я не буду рассказывать, где это. Все равно вы это место не знаете. Вот. Вчера вот приехал, воды набрал, пробурился и, собственно, попробовал балансиром половить. Но безуспешно. Безуспешно. И глубина, друзья, я вам так скажу, была совсем не глубоко, что очень омрачило. Немножко я более глубже рассчитывал будет. О, лунки еще не прихватились. Чуть-чуть совсем прихватилось. Только начинает. Это я спал 7, ну, 5-6 часов. Ладно, 5 часов. 5 часов поспал, и вот лунка еще не прихватилась. Ну, уже теплее. Теплее, как сказать, для нас это тепло, для вас, наверное, еще холодно. Вот. Давайте попробуем что-нибудь половить, сразу начнем ловить. В принципе, я еще даже и не ел, поэтому надо что-то поймать, ну и съесть. Сейчас попробую лунку разбурить эту, или рядом новую просверлить. Просто непонятно, как по глубине здесь, почему здесь так мелко. И где глубина, собственно. Быстро разбурилась. И она не разбурилась до конца. Нет, друзья, до конца не разбурилась елки. Надо, походу, новую все равно сверлить. Толщина льда чуть больше метра. В принципе, это нормально. Приходилось, как говорится, и более толстый лед бурить. Главное, чтобы была рыба, друзья, наличие рыбы. Когда толстый лед, особо-то не набуришься, поэтому вот. Хотелось бы, чтобы она уже ловилась и клевала здесь. Хотя бы глубину найти, что вот дно нашел. Совсем мелко, подо льдом метр всего. Дальше. Опа! Что это? Вот это удар, друзья. Вот это удар.
Ничего себе. Вот это номер. Не успел засечь просто. Как следует. Ага. Оба. Оторвало вообще. Поводок старенький стал, что ли? Ну ё-моё. Друзья, ну прям досада так досада. Не посмотрел поводок, елки. Сейчас пойдем и поменяем. Ну прям чувствовал, что там прям вот что-то здоровое. Давно я таких поклевок не чувствовал. Вот. Ну давайте сейчас схожу, поменяю поводок и вот ради интереса попробуем еще раз в этой же лунке. Вернемся сюда. Что-то я как-то даже не думал, что он оторвется в этом месте. Он оторвался в месте, где вот идет крепление карабина с этим. Ну прям вот поклевка прям хорошее что-то. Прям в предвкушении. Ну, у меня тут подарок от Романа Рыбкина, друзья. Вот. Работает, стоит. Хорошо, вот приехал вчера, устроился и печку не надо, дров не надо искать, ничего. Сегодня пойду все равно с дровами. Вот, затопил вот эту штуку и все. И она стоит тихонько себе. Работает. Ну, друзья, вот прям вот просто вот отстегнулся вот поводок. Вот. Сам-то он титановый как бы. Плохо. Очень плохо. Ну ладно. Раз пошла такая пьянка, тогда давайте. Сейчас. Ну я вот, короче, только вот проснулся вообще. Сейчас надо на связь с родными выйти. Связь нынче очень дорогая, друзья. Очень дорого стало. Допустим, сим-карта с 300 минутами, которая вот у меня сейчас. Раньше, если я брал такие карты, ну, 1025 там. Совсем давно. Сейчас вообще 80 тысяч стало. 85. Вот. Так, у меня тут, короче, куча осталось всяких поводков различных с лета. Вот, кстати, они-то и не выдержали. Как-то мне присылали их. 30 килограмм там и так далее. Прям кучу присылали. Так. Ну, здесь поводки нужны длинные, прям вообще длинные. Таких у меня почему-то вот на зимней рыбалке не очень много, потому что рыба здесь вообще конская. Вот один есть 25 сантиметров, он тросиковый как бы. Два даже свяжем в один. Два титановых в один длинный поводок.
Вот. Может быть, придется так делать. Ну, вообще, надеюсь, что выдержит все, потому что делается с расчетом того, чтобы выдержало, конечно. Давайте проверим люциферчика. Давненько у меня лежит этот VIP. В прошлый раз Мария на него что-то ловила. Так ничего и не лавировала. Давайте проверим здесь, как он будет работать. Ай, крючки очень острые. Это хорошего моего знакомого производства. Бриолин, друзья. Начинающий такой бренд от Юрия Хохлова. Хотел сказать Хохлова, но Хохлова, да. Вот эта расцветочка, конкретно вот эта модель, она уж старая уже, как самые первые модели, он там мне что-то отправлял прошлого года. И сейчас у него уже давно уже все обновилось, и вот эти вот и вибы там, и все. Поэтому, друзья, переходите по ссылочке, смотрите там, чего, как. Погнали дальше. Так, друзья, ну вот, в общем, переснарядились. Сейчас проверим. Идем обратно к нашей волшебной лунке. Ну, это я утром в 4 утра я пробовал. В общем, ничего не ловилось. Но было уже светло. Сейчас уже белые ночи пошли. Вот. Имейте в виду, что в Якутию, если едете, у вас будет прям красота по красоте. То есть вчера я ехал прям ночью. Северное сияние мне прям освещало дорогу. Так. Ну-ка, давай-ка. Дубль 2. Да, друзья. Классно будет, если прям с вибом поймаю рыбу, которая сошла. Было бы вообще круто поймать ее повторно. Ну, у нас сейчас еще несколько дней рыбалки, поэтому думаю, что у меня получится ее поймать. Вот. Так, друзья, так как у нас река, это у нас речка, здесь по сути должно быть течение, но так такого течения я не испытал, не ощутил. Давайте вот сейчас я возле вещей пробурился здесь вот. Вещи наши. Попробуем что-нибудь поймать. Даже глубину не знаю, сколько здесь. Так, а здесь вообще мелко. Допустим, вот толщина льда под льдом чуть больше метра. Здесь еще мельче. Ближе к берегу пробурился. Что это? О, горбач, друзья. Отличный экземпляр, неплохой, вообще неплохой такой горбачик. Причем он так без такой агрессии просто вот раз и подсел. Потому что все-таки, опять же, непогода может быть там, еще что-то. Но если сейчас нету активности, это не говорит о том, что ее не будет позже. Поэтому возможно, что надо просто подождать, поискать, походить. Ну, окуней жарить я не буду. Пускай уходит. Хочется что-нибудь
получше поймать. Покрупнее, так скажем. О, опять горбач. Ну тут, короче, царство горбачей, я так понял. Я чувствую, сейчас начнется. Опустил и поклевка. Брос поклевка. Фу, один больше другого, друзья. Хочется что-нибудь покрупнее, конечно, чем этот окунь. Ну просто вот бамс, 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 бамс. Причем окунята такие вот не маленького масштаба, так я скажу. Пумс. Ну вот, друзья, рыба здесь есть, это уже радует. Наловил уже кучу окуней, надербанил. Сейчас еще половим. Давайте. Еще чуть-чуть. Прям по окуням подливаем. Бах. Вот такие вот горбачи, друзья. Вот такой вот размерчик. Красота прям по красоте. Ага. Опять окушочек подбивает. Фу. Вот. Прям один за одним. Причем каждый раз ловится разный, не один и тот же. Вот это уже поменьше. Такой жерличного размера, так скажем. Его уже можно на жерлицу зарядить. Щук хорошая возьмет, огромная. Но хочется прям вот помельче еще поймать, чтобы жерлицу поставить. Бумс. Бумс.
Ну, короче, это можно делать бесконечно. Здесь стоять вот. Вот этих окуней тягать. Но, друзья, не могу прям оторваться. Вот хочется прям найти, искать дальше что-то, бурить. Ну, я просто стою, обдумываю, куда вы сейчас... Опа! Вот это уже, вот это не окунь, друзья. Вот это серьезная рыба. Вот это серьезная рыба, друзья. А ну-ка, возвращайся назад. Здесь опасно далеко отпускать, просто тут рядом стоит коряга, стоит засохшая. Вот. Вот это что-то серьезное взяло прям. Вот это бой. Вот это бой, друзья. Это уже что-то серьезное. Я боюсь, что если она уйдет за корягу, за эту, то она может там все подпортить нам. Всю рыбалку может подзасрать. Там еще зацепы есть. Ух ты, вот это аллигатор. Вот это крокодилище, друзья. Вот это рожа. Вот это рожа. Давай, заходи уже. Заходи, заходи. О! Как же его подсоком как-то взять? О! Вот это да! Вот это да! Вот это улов! Вот это щука! Ну то есть щука тут есть, друзья. Щука тут есть. Ну такая честная, так скажем, 8, может 7. Вся в пиявках, друзья. Прям мощная такая красавица. Вот это мы влупили. Сейчас взвесим ее. Наверное, будем забирать. Потому что кушать нам что-то надо. Хочу ее приготовить. Вот это да. Ну что, друзья, можно поздравить. Не часто нам ловятся вот такие щуки, друзья. Вот эта красавица. Сейчас мы ее взвесим. Посмотрите, она вот вся просто облеплена вот этими пиявками. Вот. Забросил, как говорится, взял. Хорошая щука. Хороший улов. Ху-ху. Ну все, друзья, в общем, рыба здесь есть. Сейчас мы ее взвесим и будем уже основательно, так говорится, рыбачить. Ну что, друзья, делайте ваши ставки. Вот, принес весы. Ну, конечно, жаба поменьше, чем у Маши, у Марии Васильевны. Но мы тоже неплохих ловим. $7680, друзья. Считаю, что неплохой улов
для начала. Вот. Вот такого красавчика взяли. Щука схватила. Хорошая идет, хорошая. Ох, мордоворотка. Ох, мордоворотка. Ну вот такая вот щука взяла, друзья. Большенькая, так скажем. Давайте не будем мучить, сразу отпустим. Такая вот красота. Ну тоже вся в этих ятках. Иди давай, ступай. Что-то сидел, рыбу вообще ноль. Ни этого. Хотя бы сига, думаю. Ждал сига, и вот тебе. Пожалуйста. Поклевка. Зачетная такая щука. Так, друзья, был снаружи, пришел в палатку. Сейчас будем, друзья, в палатке, как говорится, рыбачить, заодно изучать. Окунь или щука? Окунь. Давайте ждем сига. Там, в принципе, два окуня плавало, не знаю. О, подбойчик был только что. Сига будет. Вот. Щуки-то предостаточно. Как бы щуки там особо-то много-то и не надо. О! Полосатый вылез. Как раз таки ты мне-то и нужен. Так.
глазик нужен, друзья, его. Вот. Сейчас на глазик возьмем сига. Нам главное глаз нужен. Ну, окуневый такой подпольчик. Вот. Оба полосатых обоих выловили. Глаза нам нужны, поэтому давайте тоже оставим на вечер. Если что, его тоже заточу. Вот такой вот, видите, вот. Кто-то уже его цапнул тут вот в свое время. Вот следы от зубов. Вот. Выживший, так скажем. Там два окунька было, вот я камеру опускал, обоих выловил.